какой звук. Посмотрели, в общем, диски целые сзади. То ли в этом мосту что-то сзади. Вот такой вот звук издает. Короче, у нас как не рейс, так какая-то поломка. О, прям, ну вообще какой-то ужас. И вечно это на ночь глядя. Сейчас доедем до какой-нибудь парковки, да будем разбирать. Что щелкает, вообще непонятно.